ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमो महाबदन्याय कृष्णा प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरत्विषे श्री कृष्ण के रसस्थली से अंतर ध्यान होने पर ब्रजंगनाओं ने उनके विरह में व्याकुल होकर जो विलाप करती हुई गीत गाया उसे सुन करके श्री कृष्ण का हृदय द्रवित हो गया। वे अपने को और छिपा नहीं रख पाए। सहसा उनके सामने मनमत मदन के रूप में अपराधी की भांति प्रकट हो गए। वह विरह गीत या गोपी गीत इस प्रकार है। जयति तेधिकम् जन्मना ब्रज श्रयति इंदिरा श्वास्वतत्रहि दैतदृश्यतां दीक्षुस्तावका त्रैधिता शव त्वां विचिन्वते शरदास ये साधु जात जत सरसि जो उदर श्री मुसादृशा सुरतनाथ ते अशुल्क दासिका भरद निघ्नतो नेह О возлюбленный, родившись на земле в Раджа, ты безгранично ее прославил, и эта земля стала обителью Индиры, богини удачи. Мы, твои гопи, поддерживаем свою жизнь только ради тебя. Мы повсюду ищем тебя. Пожалуйста, предстань нашему взору. О Кришна, Бог любви, о дарующий благословение, мы бескорыстно служим Тебе, а Ты убиваешь нас взглядом своих глаз, похитивших красоту чудесных лотосов, покрывающих осенью поверхность озер. Неужели это не считается убийством? О лучший из людей! Ты не раз спасал нас от неминуемой смерти, от змея Кали, который отравил воды Ямуды в Калиеграде, от огромного змея Агасуры, от ударов молнии и потоков дождя, посланных Индрой, от смерча Тринаварты, от ужасного лесного пожара, от Йомасура демона, сына Майи и других опасностей. О, друг, ты не сын Яшоды, а сверхдуша, пребывающая в сердце каждого. Ты явился в династии Яду в ответ на молитвы Брахмы, чтобы защитить Вселенную. Вира-йошита,
О, драгоценный камень у династии Яду, о, возлюбленный, твои лотосные руки даруют бесстрашие душам, страдающим в круговороте рождений и смертей и предавшимся твоим лотосным стопам. О, исполняющий желание, положи нам на голову свои руки, в которых ты держишь руку Лакшми Деви. О, избавляющий жителей Враджа от всех печалей, о, лучший из героев, лучезарной улыбкой ты покоряешь своих близких, возгордившихся, выпавшей на их волю удачей и проявивших любовный гнев. О, дорогой друг, пожалуйста, исполни желание своих служанок, осчастлив нас, беспомощных, явив, наконец, свой чарующий лотосный лик. Твои лотосные стопы, избавляющие от грехов всех, кто предался им, идут вслед за пасущими коровами и телятами. Эти лотосные стопы — обитель Лакшми Деви. Ты поставил на голову змеи Калия. Положи их теперь нам на грудь и утоли жажду любви, охватившую наши сердца. О, Лотосооки, мы смущены твоим сладостным голосом и чарующими словами, крадущими сердце даже тех, кто мудр и искушен в расе. О, герой, мы гопи, твои служанки, исполняющие все твои желания, пожалуйста, верни нас к жизни, дав испить божественный нектар твоих губ. О, Кришна, твои слова и повествование тебе, словно нектар бессмертия, спасают страдающих в этом мире. Они полны красоты и духовной силы. Поведанные устами твоих чистых преданных, они освобождают от грехов и даруют вечное благословение Кришна премы тем, кто внимает им с верой. Несомненно, вестники, несущие их повсюду, самые великодушные и сострадательные из людей. О, дорогой возлюбленный, благословенны воспоминания о твоих любовных улыбках и взглядах, которыми ты одаривал нас, о наших уединенных прогулках и волнующей мелодии флейты, полной признания в любви. О, неверный друг, как бы ни были сладостны эти воспоминания о тебе, они лишают нас покоя. О, Господин, возлюбленный, когда ты уходишь в лес пасти коров, мелкие камешки и сухая трава причиняют боль твоим стопам, нежным, как цветы лотоса. Мысль об этом терзает наши сердца. О, любимый герой, в конце дня ты возвращаешься из леса. Твое лотосное лицо с ниспадающими на него локонами сине-черных волос покрыто пылью из-под копыт коров. Снова и снова показывай нам свое чарующее лицо, украшенное столь удивительным образом, ты пробуждаешь в нас жажду любви. О, любимый, избавляющий от печали, твоим лотосным стопам, которые исполняют желания твоих преданных, поклоняется даже Брахма, рожденный из лотоса. Украшения земли, они спасают от страданий тех, кто медитирует на них, и даруют блаженство тем, кто с любовью служит им. Пожалуйста, положите стопы нам на грудь.
О, герой, нектар твоих уст усиливает блаженство любовной встречи, избавляет от боли разлуки с тобой. Твои сладостные уста, страстно целуемые поющей флейтой, заставляют любого, кто изведал их вкус, забыть о всех остальных привязанностях. О, герой, позволь нам испить нектар твоих губ. Когда ты на весь день уходишь в лес, пасти коров, даже мгновение разлуки с тобой кажутся нам вечностью. Когда же ты вечером возвращаешься домой, мы не в силах оторвать взгляд от твоего прекрасного лица в обрамлении кудрявых волос. Но нам мешают веки, созданные глупым Творцом. О, Чьюта, ты хорошо знаешь, что очарованные звучной песней твоей флейты мы пренебрегли своими мужьями, сыновьями, братьями, друзьями и другими родственниками. Несмотря на их горе, мы ослушались их и пришли к тебе. О, обманщик, кто кроме тебя отверг бы нас, молодых женщин, прибежавших к тебе в середине ночи? О, возлюбленный, с тех пор, когда мы услышали твои любовные шутки, увидели твои улыбки, любовные взгляды и широкую грудь, вечную обитель Лакшми Деви, наше желание встретиться с тобой в едином месте усилилось во много раз. О, возлюбленный, твое присутствие разгоняет печали жителей Враджа и дарует благо всему миру. Наши сердца томятся любовной жаждой только тебе одному. Не скупись же, дай нам хотя бы каплю лекарства, которое может излечить твоих служанок. О, возлюбленный, твои прекрасные стопы нежнее и мягче лотоса. Растирая их, мы с трепетом медленно кладем их на свою грудь, боясь, что это причинит им боль. Но разве их не ранят острые камешки, когда ты бежишь по лесу за коровами? Эта мысль нестерпима для нас, потому что ты сама наша жизнь. Сакшат манмат манмата. Гоу премананде хари хари.